Фантастичные портреты, венецианские маски, декоративное шкло. Ее работы завороживают и часом нагадывают каску. У Бресте открылась выстава мастачки дизайнера Натальи Шайон. Мария Тройниш побывала на вернисаже. «Зараз и на заусёды. такую загадковую назву має выстава брестской мастачки Наталі Шайон. Ее творчесть можно назвать шматгранной и незвычайной Живопис, декоративное шкло, венецианские маски, графика. У на выставе представлено больше за 100 работ. И во всех творах читается нечто чаровное и вечное. У мастацкой карьеры Натали Шайон – это первая персональная выстава. С дебютом мастачку пришли повиншовать родные сябры, а так само представники творческой интеллигенции Брешчины. Я здесь вижу просто жизнь, понимаете, духовность. Настолько как каждая картина, каждое выражение глаз и так далее, все это как-то вот... Чувствуется, что это же человек очень богат внутренний, который писал именно эти картины. Человек настолько творческий, она ищет себя буквально, вот вы знаете, она вообще во всем творческая. Она не просто приступает к картинам и рисует, она в быту, она каждую минуту живет творчеством. Просто это потрясающе. Работы Наталішаён знаходзіцца ў прыватных калекцыях Германіі, Канады і Афрыкі. Асаблівае месца ў творчасці мастачкі займаюць партрэты, яны і складаюць асноўную частку выставы. Ссярод іх шмат вобразаў дзяцей-анёлаў. Гэта аўтарскі сацыяльны праект анёлы сярод нас. Энергеыка твораў Наталі шаён ууражвае, і на галоўнае пытанне, што ж з'яўляецца яе музай, мастачка адказвае. Мария Тройнич, Юрий Плинда, областные новины, Брест.